Всем привет, друзья, с вами Workout Master. В этом видео я покажу, как я качаю базу на своем домашнем турнике. Я иногда теперь буду качать базу, потому что на улице очень холодно, примерно 2 градуса или 0. Вот, поэтому я занимаюсь дома. Я буду делать от потом вот, типа, брусья вот такие вот, и потом широкий хват. Я буду делать примерно по 5 раз, потому что раньше я потягивался, а теперь не особо много. сказать, в этом видео я попробую поставить рекорды по выходам на дверь и по переднему вису с одной ногой. Вот сейчас попробую просто размять передний вис. Вот, пока что очень плохо получается. Поэтому я попытаюсь. Ну, пока что только разогреться. Сейчас буду в на 4 5 раз. <Слых> вот это очень тяжело, без передышки. Вот, сейчас пробую хотя бы два раза широких плавных. Раз. Или три, по-моему, широкие, немного. Вот три раза. Сейчас я отдохну, потому что все это вместе очень сложно делать. И мы продолжим. Все, ребят, я отдохнула. Сейчас я попробую сделать рекорд по выходам на две. Вчера я сделал 19. Я прям тогда вот последний вот так вот выжимал на последних силах. Сейчас попробую сделать хотя бы 5. Либо хотя бы 3. Если брать только. первый. Второй. Вот. Достаточно. Я вообще не стою в этом халате, поэтому сейчас быстренько надену там футболку что-нибудь и продолжим, потому что реально очень жаркий. Вот, вот такая вот толщина. Вот. И еще на турнике занимался. Вот сейчас я быстренько одену футболку и продолжим. Вот, ребят, я снял халат, мне стало слишком жарко. Поэтому сейчас я буду делать все деньги. Так, сейчас как-то Опять подтягиваем сейчас попробуем 5 на грусик. Кстати, на грусик сложнее всего, даже сложнее, чем на широком хвате. Вот на брусьях я все сделала, потому, потому что это очень сложно. И очень радостно, потому что я все это. Три раза шаги хватит сделал, это уже классно. Так, теперь передний лист. Тебе секунд осталось. Даже трех не получилось. Там было три или нет? Не вот. Так, сейчас попробую по второму кругу взять Еще два вот два более-менее сделал, я думаю, там, там был червячок, так что так, сейчас попробую. я еще забыл сказать, я еще буду делать уголок. Вот, потому что так много, то есть и широким кладом, и узким, и на, на брусьях можно его забыть. Так, сейчас кругу уголок. Быстро. Так вот, почти два захода получилось. Сейчас я отдохну и будет последний заход. Вот, ребята, я отдохнул, сейчас я буду делать второй заход. На самом деле это четвертый заход, просто я тогда заговорился и устал и сказал, то, что это третий заход. На самом деле это только четвертый. Так, вот, пять раз получилось, сейчас я буду делать на бусе. Нет, мы который делать, сейчас будет уголок. Это очень сложно было, но хорошо, что осталось, только широко. Вот такое вот ребят, получилось видео. Я за этот видеоролик очень сильно устал, потому что надо то... Устный хват, то набросок, то уголок и широкий хват. Вот, надеюсь, вам нравится такая рубрика, как я занимаюсь дома. Вот, мне она очень нравится, потому что на улице не надо выходить. Там, где холод и, короче, просто ветер, там всякое неудобно. Вот, с вами был Воркаут Мастер. Желаю всем удачи. Делайте с моим каналом, с каналом моего друга вот это, вот это, вот это и вот это. Вот, с вами был Воркаут Мастер. Всем удачи, всем пока.